У нас с женой была плохая, глупая привычка не закрывать за собой дверь на ключ, возвращаясь домой. Утром уходишь на работу и обнаруживаешь, что проспал всю ночь с незапертой дверью. Начинаются разборки, кто заходил последний и кто в большей степени тяпа-растяпа. Один раз входная дверь распахнулась ночью от сильного сквозняка и начала хлопать. Мы изрядно перепугались в тот раз, но привычка все равно никуда не делась. Но потом случилось нечто, что навсегда приучило нас закрывать дверь на все замки. И, черт возьми, я всерьез обдумываю идею настоящего дверного засова. Мой дом – моя крепость. И зачем нужны стены, если ворота распахнуты? В тот раз мне долго не спалось. Внезапно я решил проверить входную дверь. Вставать было лень, но желание было навязчивым и неотступным. Я побрел в коридор. Попробовал дверь и точно, опять не закрыли. Я повернул один ключ на 4 оборота и зачем-то второй нижний, которым мы вообще никогда не пользовались. Я сделал буквально 2 шага в сторону комнаты, когда услышал необычные странные звуки за дверью. Было ощущение, что кто-то вводит ладонями по двери с той стороны, ощупывает ее. Как будто слепой натолкнулся на препятствие и пытается понять, что это. Хоть и вздрогнув от неожиданности, я развернулся с намерением как минимум посмотреть в глазок. Я подошел к двери вплотную и заметил, что ручка стала поворачиваться вверх-вниз, как будто пробовали открыть дверь. Затем раздался странный, неритмичный стук. Мне стало внезапно холодно. Заныло сердце. Ни страха, ни ужаса, а какая-то черная тоска. Мутная, непонятная тревога полезли в душу. В глазок я смотреть расхотел. Тихо стал отходить в комнату. Жена проснулась и уже что-то собиралась сказать. Я знаком попросил ее молчать. Она сразу поняла, что что-то не так. Глаза ее округлились. Надо сказать, что у меня есть один девайс, которым я почти никогда не пользовался, а именно видеокамера, смотрящая на площадку и подключенная к компу. Ее притащил в подарок мой братец, работавший в то время в конторе, занимающийся установкой систем видеонаблюдения. Посмотрели, поигрались пару раз и про камеру забыли. Сейчас я про нее вспомнил. Не знаю, какая черта человеческого характера заставляет нас смотреть в глаза Вия. Вот и я подсел к компьютеру и запустил изображение площадки. Что это было? Не знаю, но я это видел, и жена видела. Нечто замотанное в какие-то темные лохмотья, неестественно изгибаясь и вихляя, бродило по площадке, скрепясь в двери, дергая ручки, припадая и прислушиваясь к звукам в квартирах, заглядывая в глазки. Голова этого нечто также была замотана в тряпье. Из тряпок торчали темные руки, длинные, узкие, с неестественно длинными, в 2–2,5 раза длиннее обычных пальцев. Еще несколько раз это нечто подходило к моей двери и надолго припадало к ней. Казалось, сердце останавливалось, у жены текли слезы, она закусила край простыни, чтобы не издать ни звука. Я, путаясь и сбиваясь, начал читать про себя «Отче наш». Потом это уползло вниз. На улице забрезжил ранний июньский рассвет. Если бы мы жили в деревне, это, наверное, и были бы первые петухи. И еще через час мы пришли в себя. Я жалею, что жена это видела. Она все еще приходит в себя, и я вижу, как ей все еще очень страшно. Вчера она попросила меня сменить квартиру. Ну что ж, это можно, все равно она съемная. Да и мне здесь уже как-то не по себе. Я вот думаю, что бы было, если бы я не закрыл дверь. Нас бы нашли с распоротыми внутренностями и кровь по стенкам, или, как показывают в ужастиках, забившихся в угол с перекошенными от смертного ужаса лицами и остановившимся сердцем. Или это зло заползает в душу, и человек со стекленевшими глазами идет на кухню за кухонным ножом, или делает шаг в окно. Не знаю, не хочу знать.